Я участвую в международных выставках не так часто, как художник, а скорее как организатор выставок художников. И это довольно часто происходит, когда федеральное агентство или союз художников вывозят, делают выставки за рубежом на различных книжных выставках, поскольку мы все представляем здесь книжную секцию нашего союза московского художников. Вот. И поэтому, естественно, мы формируем какие-то выставки и привозим их в разные страны. Мы были и во Франции, и в Швейцарии, и в Болгарии, и в Египте. То есть достаточно обширная география вот этих художественных выставок. И я, как человек, который организует этот процесс, естественно, сопровождаю эти выставки, присутствую там на этих выставках. Мы проводим там мастер-классы, мы проводим там круглые столы, мы приглашаем культурную общественность этих стран на эти выставки. То есть там проводится достаточно большое количество мероприятий, связанных с пропагандой, с промоушеном наших русских художников за рубежом. Все выставки вызывают очень большой интерес и у издателей, и у просто жителей, и у специалистов. И интерес этот связан с тем, что русская школа вообще книжной иллюстрации, она настолько имеет такие серьезные большие традиции. В книжной иллюстрации работали всегда такие серьезные крупные художники, что, конечно же, результат очевиден. Поэтому зачастую даже наши выставки являются открытием для многих стран и многих, скажем, художников, которые приходят к нам на эти выставки. Интерес ко всему.